Добрый день, уважаемые избиратели. Почему я решила идти депутатом в местные советы? Ну, во-первых, я не хочу, чтобы в Харькове была ХНР, а такая угроза, к сожалению, до сих пор сохраняется. Во-вторых, я хочу, чтобы Харьков был зеленым городом, чтобы дети, старики, больные люди могли тут дышать свободно. А в последнее время тут идет нещадная вырубка зеленых на сожаление. И еще я хочу улучшить наше образование, так, чтобы не было законных поборов в школе. Да действительно шли учить наших детей профессионалы, и чтобы для этого были все достойные условия. Теперь, почему я иду от самопомощи? Ну, во-первых, это для меня тот политический проект, который объединяет Восток и Запад. А в последнее время в нашей стране очень много было сделано для ее дезинтеграции. Во-вторых, что такое любить? Это смотреть в одну сторону это разделять общие ценности. И те приоритеты, которые выставила для себя партия «Самопомощь», а именно это концентрация на образовании, на ИКТ-технологиях, на международном сотрудничестве, на государственности и конституционности страны, делает все возможное, чтобы у нас было будущее. И последнее. Есть прекрасная английская поговорка. Гонка начинается в воскресенье в 11 утра. Если ты готов, Хорошо. Если нет, гонка начинается в воскресенье в 11 утра. Вам никакие оправдания не помогут. Ты или выиграл гонку, или проиграл. Ты ли ты или профессионал или нет. Спасибо. Я очень надеюсь на вашу поддержку.